Всем привет! Наверное, каждый из вас бывал в такой ситуации, что вроде бы поменяли все, что только было можно в ходовке, а где-то что-то все равно стучит. И здесь нужно уже опять танцевать с бубнами, подключать какие-то дедуктивные свои ментальные способности. Вот и меня постигла та же участь. Как вы помните, все соленблоки я перевел на полиуретан, заодно с ними поменял шаровые. Единственное, чего я не трогал, это рулевые наконечники и рулевые тяги, потому что они настолько плотно сидят, что практически не хватает силы руки, чтобы их хотя бы немножко сдвинуть из своего положения. И при этом на гравийке все равно был какой-то неприятнейший такой стучок. Он отдавался и в руль, и в педали, и вообще в днище, наверное, машины тоже. Все-таки, наверное, рулевые тяги с наконечниками, придется менять. Ладно, надо будет купить резину, поменять их, сделать развал. Ля-ля-ля, тополя. Так вроде засунешь голову, насколько сможешь, под колесо, посмотришь. Сайленты на месте, шаровые тоже, гайки все закручены. Что же стучит? В один прекрасный момент просто вывесил переднее правое колесо и вот так слева направо его начал шатать, как проверяют ступичные подшипники. И смотрю, что-то ходит. Думаю, неужели ступица, значит? Но нет. Присмотрелся дальше, увидел, что ходит сама рейка. Точнее, мне сначала показалось, что это как раз таки ходит рулевая тяга. Потом присмотрелся еще лучше. Увидел, что люфт что-то слишком большой для шаровой рулевой тяги. И стало понятно, что ходит сама рейка. Думаю, все, зашибись. Значит, мне нужно всего лишь закрутить какой-нибудь болтик, какого-нибудь разболтавшегося кронштейна. Но смотрю, кронштейн намертво закручен. А в этом кронштейне как раз рейка и ходит. Короче, дело оказалось в резиновой прокладке, проставке, резиновом демпфере. Не знаю, как его обозвать. Внутри круглого кронштейна, который держит рейку. Сам кронштейн находится в не очень удобном месте. И по-хорошему вообще нужно бы было снимать и рулевую тягу с наконечником, отбивать шаровую, вытаскивать этот кронштейн. Но мы же не ищем легких путей. Точнее, отбить рулевой наконечник — это нифига не легкий путь. Поэтому суть видео заключается в том, как отремонтировать разболтавшийся демпфер кронштейна рулевой рейки на коленках. Поехали! Здесь вы как раз видите, как рейка шатается в своем кронштейне. Для того, чтобы снять кронштейн, нужно будет открутить гайку, которая держит гидравлический шланг, и непосредственно болт, который держит сам кронштейн. Когда вы ослабите болт, он упрется в стабилизатор. Призываем на помощь фомку из первого Half-Life и немножко его пригибаем. Болт свободен. Приподнимаем рейку и фиксируем ее так, чтобы кронштейн можно было спокойно прокрутить вокруг своей оси. Снимаем хомуты пыльника и максимально сдвигаем его наружу. Оказалось, что у меня смазка в шаровом элементе тяги и червяке рейки давно высохла. Дальше сдергиваем сам кронштейн. Теперь нам понадобится резиновая или полиуретановая лента толщиной 2-3 мм. Отрезаем от нее нужный по длине кусок и вставляем между кронштейном и резиновой втулкой. Чтобы кронштейн защелкнулся в первоначальное положение, нам понадобится болт и подходящая по размеру гайка, которыми мы их стянем. Запихиваем кронштейн обратно в его паз и закручиваем болтом. При необходимости очищаем шаровый элемент и червячную передачу рулевой рейки от высохшей смазки или загрязнений. Я использовал обычный литол.
Одеваем пыльник на место и затягиваем его хомутами. Кстати, не забудьте закрутить гайку, которая держала гидравлический шланг. Теперь при шатании колеса никаких люфтов. Ну и что в итоге? Полная тишина. Все стуки на гравийке пропали, больше не отдает ни в руль, ни в педали, ни в кузов. Все как надо. Надеюсь, это видео поможет тем, у кого, вроде бы все поменяно, но все равно что-то стучит. Ну и как всегда, подписывайтесь, ставьте лайки. До новых встреч. Пока.